Всем привет! С нами мы, Дроздова Любовь, Дроздов Артем. И сегодня родительский день в лагере «Костер». Все такие оживленные, все радостные, все родители. Праздник у всех. Лагерь отличный. Тут очень зелено. Очень много растительности. Дети дышат свежим воздухом, чистым кислородом. Это очень полезно и интересно. Детям нравится, да, Тём? Да. Домой совсем не хочется. Каникулы длинные, долгие. Лето прекрасное, детство счастливое. Расскажите, как вы отдыхаете? Куда ездите вы летом? В каком городе живете? Как отдыхаете? В каких лагерях были? Посещаете ли вы такие лагеря? Раньше он назывался пионерским лагерем, сейчас просто детский оздоровительный лагерь. Но суть не меняется. Здесь также деткам повязывают галстуки пионерские, также пилотки. Все как раньше. Ничего не изменилось. Очень интересно и забавно. С вами была Дроздова Любовь. Всем пока. Пока-пока.